Витанечка, друзья, вы в прямом эфире на YouTube-канале Мирослав Солунар, это вечер четверга, 17 квітня. С нами сегодня международный астролог, астрополиттехнолог Владрос. Влад Рос. Владе, привет, Ради бачить Тебя. Всех с чистым четвергом. Я вам обещал, что может что-то случиться в чистый четверг. До конца не хочется верить в плохое, но всякое может быть, что вот все-таки чистый четверг принесет нам радость, счастье, и нас не будет так нещадно обстреливать, как делали до этого. Помним всех. Все эти ужасы, которые были в Сумах, в Кривом Роге, в Одессе, в Днепре. Это просто какой-то кошмар. Надеемся, что все это прекратится. Щойно а, появилась информация, президент сказал, что Китай постачает России зброю, зокрема артилерію артиллерию и порох. Скажи, пожалуйста, то что Китай начал войну против Украины? Официально? Да он все время воюет против нас. Это просто Зеленский уже пошел как бы от отчаяния, от того, что он должен был приехать в Пекин. Я могу вам сказать инсайт. Была даже назначена встреча. И приезд Зеленского должен был быть именно в апреле месяце в Пекине. Но в последний момент Китай все разорвал, не захотел никого принимать. Ну, если не Зеленский, то министр иностранных дел у нас мог приехать там. Тот же самый мог приехать Ермак. Никого не захотели короче, встречать. Ну, поэтому Зеленский начал очень такую масштабную анти... Ну, ему везет всегда, когда он подрывает какую-то ситуацию. Вот, все говорят, вот, что он лоханулся в Белом доме. Дорогие друзья, он себе такой рейтинг создал в Белом доме, Зеленский, что теперь невозможно его переизбрать на какого-то другого президента. Понимаете, Трамп просто сделал его рейтинг офигенными. И он идет вот этой новой современной теории, тенденции, что сейчас нужно сделать так, что во всем обвинить Китай. На самом деле, чтобы Китай еще, тут еще такая геополитическая атмосфера происходит, чтобы Китай не, не сдружился неожиданно с Европой. Потому что наш самый главный спасительный круг, да, остался это Европа, да, я вам расскажу там, что происходит вообще, что сегодня случилось на коалиции, этих самых. Ухочих, <laughs> ухочих. Ухочих, да. <laughs> то, есть, то есть они желающие секса, дорогие друзья, сексуальности вообще, понимаете, украинской, видимо. А поэтому все это не случайно как бы происходит. Китай хочет дальше поддерживать, значит, Российскую Федерацию. Он поставляет не только порох, а все и остальное. Все компоненты через Китай проходят. Электроника, все, что нам бьет, вот то, что вот баллистические ракеты, это тоже из Китая. Китай – это наш враг. И, дорогие друзья, нет иллюзий никаких. Индия – наш враг. Просто Зеленский пока еще не начал, значит, не взялся за Индию. Да? То есть, вот, как бы вот такая… Все, кто покупает нефть, газ и вообще имеет дело с расистской нацистской федерацией, все являются нашими врагами. Абсолютно все. И те, которые будут находиться 9 мая, вот те всякие ФИЦа, да, там или… Вучич вот этот, который собирается приехать, ты понимаешь, он, он собирается приехать, ему сказали, если ты поедешь в Москву, Сербия не станет значит, членом ЕС, и он все кидает, говорит, нафиг мне это... не мне, у меня мне нужно быть в Москве, ну и по последним данным 9 мая может сорваться Красная площадь парад, привет. Да. Скорбим, скорбим. А, дивися, британский премьер-министр, ну і не британский премьер-министр, министр закордонных справ Британии заявляв, что есть риски, что Путин может начать новую войну на Балканах. Может, Вучич что-то знает? Абсолютно верно. Балканские страны хотят там, балтийские страны хотят напасть. Дорогие друзья, сокровенная информация для вас. Они собираются уже этой осенью напасть на Казахстан. Вот, вот, вот что сделал им Казахстан? Вот, вот что сделал Казахстан? Северные территории хотят забрать, понимаете, в чем дело? Ну, какие-то просто дегенераты там вообще абсолютнейшие. Сидят там в этой а, раздолбанной Москве подругу. другому Я выразился более смачно, но YouTube все-таки. Це правда. Ну давай ми розглянемо що там відбувається сьогодні в Парижі. На зустрічі поїхав Єрмак разом із Умєровим та Сибігою. Вони там зустрічаються із представниками Німеччини, Франції, Великої Британії. Так само в Парижі зараз перебуває спецпосланець Трампа Вітков і держсекретар Рубіо. Що це нам дасть? Про что там добавляется? Какие у тебя инсайды? Харар, бегущие две собаки, добрый, общительный, приятный характер, договоренности. Просто сегодня идеальная ситуация. Можете себе представить, на небе Венера перестала быть практически ретроградной, она уже стационарная, все с ней, что связано, могут договоренности приходить в бытие. Ну и достигнуто самое главное как бы соглашение для вас, дорогие друзья, что точно британские немецкие, французские войска войдут в Украину, как только начнется перемирие. Достигнута стопроцентная четкая аргументация. Это, это точно произойдет теперь однозначно. Других вариантов нет. То есть постепенно, постепенно они будут приближаться. Сначала войдут на западную Украину, потом продвинутся к Киеву, к Одессе, там, к этому самому к Днепру. И не слушайте Келлога, собираются даже перейти на левый берег Днепра. Ну, только остаться на Это, я считаю, блестящая ситуация. Ну и самое главное, дорогие друзья, двойник Путина лежит в реанимации. Вот сам, самая главная новость. Вот я, вот. видите, под Пасху, вот, когда... Я всегда говорил, что вот очень много должно случиться под Пасху двойник Путина лежит в реанимации, его поэтому не показывают уже столько много дней. А то, что недавно показали, это был дипфейк, дорогие друзья. И заседания, значит, там вот этих всех правительства, там это проводит теперь исключительно дипфейк Лили Путина. Дошли до чего? Уже дошли до мышей. Нету уже даже двойника, понимаешь, уже то, у тебя только дефейк будет появляться. Дорогие друзья, говорят, что будет переворот, ну как я прогнозировал, то есть он уже случился. Отравили этого лили Путина. Он лежит в реанимации, ему капец вообще полный. Понимаете, в чем дело. Так что нас ждут очень хорошие лихие времена. И все это, видите, в чистой четверг я вам сообщаю с большой надеждой, с большой любовью, о том, что все-таки эта ужасная война закончится, дорогие друзья. Так хочется в это верить. Я вам всегда проговорил про май месяц. И срыв 9 мая на Красной площади вот этих убийц, вот этого парада победобесия может неожиданно произойти. Ну и самое главное, наши дроны будут убедить любого двойника Путина, который бы там не появлялся, потому что смерть в прямом эфире была бы идеально, легендарно и великолепно. Ну, тут я с тобой погоджуюся. Нещодавно Дональд Трамп пройшов медогляд. Результаты, он сказал, вразили всех. В все класно, здоровий, як бик Трамп, навіть пам'ятає, як його зовут. Он Дональд Трамп. Поймається у нього прекрасне. Конь кон'юктивний лікар вот когнітивні тести. Він всі він да, Он що він Дональд Трамп вже прекрасно. Скажи, будь ласка, ти бачиш, що він підтасував результати цього медогляду? А... Ну, и такой символ человек рубит э, сук, на котором сидит, слабость воли, отсутствие энергии, плохое здоровье. Я добавлять не буду, сук... то, что сказала харарная карта звезд. Ну а вы, дорогие друзья, можете у меня заказывать натальную карту. Это в целом судьбоносная карта, космический паспорт на весь вас, на всю вашу жизнь плюс 38 063 524 63 24 по вайберу, по ватсапу очень легко со мной связаться и узнать профессиональное предназначение для ваших подростков, куда идти учиться, на врача или на онколога, вот, ну или, на, например, на банкира, финансы, деньги у вас, юридические возможности. Или в какой стране вам лучше жить, например, в Соединенных Штатах Америки. Правда, многие сейчас хотят переехать. Оттуда у меня Полно клиентов именно сейчас в США. Поэтому, дорогие друзья, если у вас все плохо в США, заказывайте себе именно натальную карту, либо годовой соляр, чтобы разобраться, что в ближайший год у вас может ждать. Всегда к вашим услугам ваш покорный слуга Астролог Латрос. Рекламна пауза закінчилася на каналі Мирослав Солонар. Продовжуємо далі. Да, все на правах рекламу рекламу. Пише далі глядачка Антоніна. Чи, чи ти бачиш весною або літом 25-го року удар Росії по кордону якоїсь із країн НАТО збираються напасть на Балтійські країни. причому це зробити одразу після того, як будет происходить учені в Білорусі, напасть не со своей території, а исключительно с з території Білорусі. что типа вывести дело так, что как бы какой-то конфликт возник между не Россией, а именно Белоруссией и Литвой, понимаешь, в чем дело? И вести войска в Вильнюс. Там буквально супер классный асфальт, проложили дорогу там, прекрасно литовцы это сделали, наверное. Нельзя заниматься дорожным восстановлением, Зеленский уже поплатился за это. Помните, там, когда у нас в первые дни войны по прекрасным автомагистралям эти танки шли на нас вообще. Поэтому дороги во время войны лучше не делать. И вот, да, вот такая вот существует у них ситуация. Они хотят сделать еще и всеобщую мобилизацию именно на осень. Я знаю, дорогие друзья, информацию. Я знаю, что в сентябре Раша, если не сменится власть, если не устроится сейчас переворот, не, не, не свергнут ФСБ КГБ, они готовят миллион, миллион, блин, миллионы за бесплатно. За бес... Уже никому не будет никто платить. То есть просто всех будут загребать. И отправлять на фронт, понимаете, в чем дело. Ну и первое, когда у них уже не хватает денег, они просто первым делом сейчас начинают 160 тысяч людей своих вот эти до 30 лет загребать в армию бесплатно уже. Понимаете, ловят везде. Невозможно нигде избавиться от призывного возраста. Призывного возраст сейчас в России, кто не знает, 30 лет, до 30 лет, понимаете, с 18 до 30. И вот всех они хотят отправлять в армию. Но... Созрел переворот. Лили Путин, вот этот, который двойник, лежит в реанимации. Понимаете, он на смертном адре. Я вам как вот все, все, что вам говорил, все, что я вам предсказывал, вот, вот она вот, реально вот так и есть вот, на самом деле. А, ну, а вы думали, куда он пропал? Там, помните, его столько много не показывали. Потом показали, и это был дефект. Понимаете, в чем дело? То есть в срочном порядке сейчас начинают делать третьего какого-то Лили Путина четвертого тому просто чтобы там ну чтобы э, ну, чтоб совсем был похож на того которого вообще все плохо и отчаяно а власть в российской федерации в год сменить точно сменится переворот уже начался он идет нескончаемо в ближайшее время и э, ждет большая катастрофа финансовая российской федерации сейчас не просто понимаете не просто там какой-то ну, вот в Америке сейчас там рецессия, там это не рецессия вот сейчас будет в России, это финансовая катастрофа. И самое интересное, что они сами себе хуже делают, что они продлевают вот эту войну с нами, да, потому что осенью там будет такая финансовая катастрофа, что они не только захотят убрать все свои войска вообще с нашей территории, но еще подумают тысячу раз, зачем они вообще сюда входили. Я вам хочу сказать, с Лили Путиным покончено двойник Путина при смерти. Всем хорошие новости в чистый четверг. Зеленский сегодня еще сказал, что э, может быть подписан из Америкой меморандум э, про угоду про корисні копалини из США. На мази, на мази подписание сегодня подпишут. Дорогие друзья, все, все четко, вот Меркурий все. Чистый четверг? Сегодня, четверг, да, понимаете? подпишут, потому что сам, самое главное там было скинуто. Мы теперь не 350 тысяч должны, а 100 миллиардов. Ну, ну, не 350 миллиардов, миллиардов, а 100 миллиардов. Да, 100 миллиардов, потому что чтобы не обрушился рейтинг Зеленского. Так народ поймет, что ну, 100 миллиардов можно. Приобрести. Ну 100 миллиардов – это до хрена. Ну, ну все равно они же там 165 нам дали вообще. Ну, ну, ну барыга, понимаете, ну барыга сидит в, там, в Кремле, там тоже барыги. В Белом доме сейчас сидит баррега Он все считает, он как Сруч Макдак, считает каждую бабло деньги. Только оно одно не понимает, вот это унылое существо, что жить ему осталось недолго, что его грохнут скоро вообще. Ну, дорогие друзья, ну у него градус убийства, асцендент находится в градусе убийства. Дональду Трампу бы я был в бы астрологом, он посоветовал, как можно быстрее уйти из власти. Пока ты при власти, тебя точно грохнут и убьют. Ты, до своей смерти не умрешь. Дональд Трамп, привет вообще. Mm. E, Путін може знову бити по українській енергетиці, оскільки минув уже 30-денний e, мораторій на удари з боку Росії. І сьогодні речник Путіна піськов заявив, що нових вказівок від від Путіна не було щодо мораторію Тобто Росія, скоріше за все, буде бити по нашому світлу. Ти бачиш, що нас чекають знову блекаути? Як було минулого року в цей час, якраз почалося все. Ну no, саме інтересно, що ми слухаємо підупредження всяких розвідок то нам эстонцы сказали вроде, да, что сейчас будет вам мам, нещадно бить. Сегодня Зеленский... Здесь это... Литва, здесь Литва была. А, Литва, дорогие друзья, извините, Эстония, Литва, да, это разные вещи. Да, а, ну, наши самые близкие союзники это эстонцы, поэтому я переключился на Эстонию, потому что они больше всего дали ВВП от своей страны, подарили, не подарили, отдали а нам возможности воевать против этих ублюдков из Российской Федерации. А вот, да, и Зеленский сегодня, по-моему, проговорил, что будут бить очень серьезно и мощно на празднике. Но, но ты же понимаешь, что когда вот озвучивается вот такая информация, Раша всегда не идет на то, что вот сказано. Вот они всегда должны быть непредсказуемы. Поэтому если вот выдвинута специально была такая информация Зеленским и, значит, литовцами, чтобы предотвратить эту катастрофу, которая реально готовилась на нас. Ну и звезды говорят, что более-менее... Как-то мы праздники должны более-менее нормально пережить. Поэтому, когда мы запустили все это как бы в эфир, все запустили как бы и все об этом знают, Раша не посмеет ударить. Вот мой такой резюме, мне звезды не такие страшные на ближайшие дни. А Очевидцы... я хотя знаю, там тарологи, там мои коллеги говорят, что что-то страшно неимоверно. Да, Гарри говорится, готовилось страшно неимоверно, но вот такими заявлениями, в том числе и Зеленского, это может быть отметено в самый последний момент. Чи бачиш удари по центру прийняття рішень, по центру Києва, зокрема, тут є такі от загрози? Ти бачиш щось можуть влучити чи ударить від мене ну, заходи... заходящий найморізмінах заходить в керувати. І Зеленський все хорошо, елегантний мужчина з рук в руке. Такой символ. А подарунок що в Москве від нас буде найближчі дні? Чи до 9 травня? ти бачиш? Кажу, туди... есть, може сорватися 9 мая, дорогі друзі. парад Прорвет. да. А наши дроны будут гоняться за каким-то двойником. Понятно, что, что это будет какой-то тройник Путина, что даже если мы его грохнет, он все равно воскреснет. Ну, слушайте, против это, лома нет приема. Понимаете, там... Это. Или против Кости Сапрыкина, который есть, каждый раз вот, значит, появляется, и он опять жив, понимаете. Ну, слушайте, ну, ну, мы с рабом, ну, там дипфейковое абсолютно сейчас правительство. Там президент дипфейковый, понимаете, он уже дипфейк вышел в это. Он управляет своим правительством, он сэ, по этой понимаешь, как, как дефект создается? То есть, даже я, Влад Рос, вышел, короче, я, короче, в образе Путина руковожу заседанием правительства по нашим делам. Ну, вот это <связь> уже начало твориться на этой неделе. Причем мы же всех новостей со всех сторон, мы это прекрасно знаем. И запущена уже даже такая информация, что значит, дефект начал уже управлять правительством. А, дорогие друзья, а чего он начал управлять? А потому что отравили этого самого двойника Путина, и он лежит в реанимации, понимаете, в чем дело. Кстати, по-моему, даже где-то я видел какую-то информацию, что он реально там Лили Путина отвезли в реанимацию. Была такая информация. Ну и реально вот такое вот как бы происходит. Капец, просто... Да, да, и Папа, кстати, не будет вести никакую сейчас Пасху с ним все уже, уже все, как я вам говорил, постепенно он отходит на тот свет. То есть папа римский не будет вести богослужение Да, нового папу римского ждите, и этот уже все, этот уже окончился, он уже ничего не может. Что прям вообще ты бачишь, что в Марате скоро будет? Ну, он сдохнет, соли. <laughs> не, ну, а этот чувак, который против нас всегда был и говорил, какие прекрасные, замечательные люди России, они великолепны, ни разу не приехал в нашу страну, мы знаем, кто он такой. Он тоже комиссар, он всегда был социалистом, он всегда был коммунистом. Вот папа римский коммунист, вот, вот пускай вот с ним все ясно. Берголия, да Свидос вообще. Да. А, в прямом эфире нас запытывает Оксана, «Че правда, что россияне ставлять доследы на наших полоненных и дитях наших?» Ты это видишь, Влад? Это капец, конечно. Ой, черная гадюка, человек с черным лицом, одетый в красное, режет белое. Ну да, эти символы как четко ложатся. Угу. Просто, просто, знаешь, какие стренгеты. Я могу да. сказать больше. Вы даже себе не представляете, как сейчас работает трансплантация органов на этой войне. Там такие люди уже сделали миллиарды. Видите, я даже не говорю миллионы долларов, миллиарды уже. Ну, может, не миллиарды, но сотни миллионов долларов уже люди сделали, в общем, на этих трансплантациях. Вина, бачишься, дуже большие В Америке сократились на, чтобы сердце получить, почку, печень. Прям совсем очереди упали. Нет теперь очереди. Угу. А, помечник Путина Ушаков поведомил, что США и Россия не договорились про новую разговор Трампа и Путина. В чем справа? Думаю, что... Потому что мы не хотим сдавать свои территории, мы не хотим, чтобы враг вошел в Херсон, чтобы, понимаешь, там же нет оборудования фортификационных зон, где бы постарались, чтобы враг куда не зашел. Они хотят, чтобы они вошли в Херсон и напали на Одессу. Понимаешь, глав вот вот, вот их же главная желанная цель на юге это Одесса, это порт нас лишить моря напасть на Молдову. А когда они пересекают Днепр и находятся уже на правом берегу Днепра, то есть новыми силами у них есть их большой шанс дойти до Одессы. Ну, со второго раза. У них ничего не получилось в 2022 году. Николаев спас Одессу. А вот так они хотят полностью лишить нас Черного моря, торговли. То есть... И, конечно, когда они перейдут в Херсон, то все, хавайся, да. И то же самое, перейти в Запорожье тоже через правый берег находиться на правом берегу Днепра, понимаешь, в чем дело. Mm -hmm. Тоже нужно вклиниваться дальше э, в Украину. А пока нас оберегает Днепр, дорогие друзья, вы сами себе не представляете. Днепр это настолько супер, классная речка для нас. Они ее никогда не перейдут, если мы сами им не позволим mm -hmm. это сделать. Вот и все. Ну, в 22-м мы порешли Жиж. Ну, тогда это было внезапно. Это было mm -hmm. разминированный а, значит, полуостров Крым, я не знаю, почему он там был, не был заминирован вообще. Ну, там... ну просто... а почему не было? Там же, помнишь, тогда подозрения лягали на владу, что это то там Ярмак разминовал, ну все, Да больше, и... да, на Залужного все кинули. Вот если как бы, ну, почему Залужный сейчас как бы не, не отсвечивает, потому что как бы он главнокомандующий, он виноват во всем. Ну, а на кого можно вообще скинуть вот такую негативную информацию? Ну, если ты главнокомандующий, да, значит, ты виноват. А на кого? Дивіться, дуже часто чую там, зокрема, російської пропаганди, що от залужний буцім, спеціально вирішив стати послом в Британії, щоб втекти звідси, щоб не слухати, не бачити, щоб йому ніякі тут палки в колеса не ставили, щоб його не притягнуло до відповідальності. Вирішив куди подальше звідси втекти. Це може бути правдою? Що типу, ну він кинув типу своїх, мовляв, що ну така вот пропаганда. Нічого подобного значить, чоловік. одет как кардинал, философия, религия, значит, политика. Он захотел стать политиком, понимаешь? У него очень он прекрасный военный, но большой пробел был именно в политической деятельности. И он захотел всему научиться именно в Британии, в Англии, стать политиком. Понимаешь, в чем дело? Вот, поэтому он специально туда как бы зашел. Ну и самое главное, что британцы в нем видят вот этого прекрасного нового президента после Зеленского. Если, допустим, даже перезберется Зеленский, то следующим президентом все равно может потом стать Залужный, когда он всему обучился не только военному искусству, но и значит и будет у него образование не случайно он сейчас получил диплом, дорогие друзья. Вот. И, ну да. И вообще, он, как бы, заново как бы создал себя, потому что это очень добрый, очень хороший. С большим сердцем человек. Но ну, нельзя быть таким большим сердцем в политике. Нужно хотя бы научиться. Там, в политике все злые. Они ужасные, Они вот такие конкретные, четкие. Я не хочу сказать, что Зеленский такой. Но жизнь его научила быть очень таким действительно, я бы так сказал, железобетонным. Вот. Уже mm -hmm. особых нет. Я знаю одно вот чувство Зеленского. Уничтожить карлика из Москвы. Вот. И... Он его готов задушить, просто без ничего встретиться и просто задушить прям прямо в прямом эфире Правда, он это настоящий, а там же, понимаешь, там как это, трехголовый змеи или девятиголовый там вот эти древние, да, в сказках были. А тут отрубаешь голову, другая возникает, И тоже похоже на Путина, понимаешь? Там же невозможно с ними сражаться. Там, а кого не отрубишь, следующий будет опять Путин, понимаешь? Пока. Давай еще поставлю тебе вопрос про то, как ты видишь пророцтво Нечая. Что вообще можешь про это сказать? Питают тебя люди. Ну, говорят, это был такой-то мальфар, да? То есть... Да, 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 карпатский мальфар. Я знаю, что все мальфары говорят, что Украина будет иметь войну. И Ванга говорила. Почему? Ну, Ванга ошиблась. Она говорила, что два года будет война с Россией. Да. Ну, все, поби... все видят победу Украины. Слушайте, я ничего не могу добавить. Ну, тоже как Он тоже говорил, что ну, він дуже говорив, що Україна побігли точно. Ну, він казав, що Росія забере східну частину України. Ну, це временно, це вот. временно, потім все одно все віддадуть. До нього ж Янукович ходив, пам'ятаєш? А До Як його взагалі да, вбили, да, там то, дуже. дивно було. При смерті очень плохого зі здоров'ям. Там скоро он, он, он уже все, он тоже... теж. Да? Янукович все вже? Да, Янукович все там, капец, я очень внутреннюю информацию знаю, как э, разлагающийся труп практически, он, он лежит, он даже ходить не может. А в 22 му его везли в Беларусь, хотели в Киеве поставить. <laughs> вот видишь, как все меняется. <laughs> Это карма, Влад? Это карма, да, карма, дорогие друзья. Нельзя быть такой хитрой и лукавой, вот, как, как Янукович. Цим і закінчимо. Дякуємо тобі, влади, дорогі друзі! Ви були на каналі Мирослав Солонар. Це був такий швидкий прямий ефір з Владом Росом. Дорогі друзі, ставимо лайки, підписуємося до Влада на соцмережі, на ютуб канал і на мій канал також підписуємося. Бережіть себе, пока. Все, Влад, дуже тобі дякую. Бачимо з тобою так оперативно.